В этом месте у нас была труба от печки. Печка была в доме, голландка. Печку убрали и закрыли вот шифером. Вот уже будет труба такая. Там надевается эта такая вот шляпа. Вырезается. Вот, по нужному диаметру. Угу. Блин, надо было наверное, сразу смазать, чтобы мне там... Кого? Ай. Давай я сам. Разберусь. Ты уверен? Ой. Тяжелая же. Не надо. Там лестница такая конченая уже. Ой, молодежь. Не боится. О, затаскали. Ой-ой-ой. Нацелил. А? Ну, давай, болгар. А много, Сань, сколько? Скажи. По сантиметрам примерно. А? Ага. Там как раз это волна. Встань. Встань. И приподнимай чуть, если что. Надо попасть одну в одну, сложить. Я уровень забрал. А, еще надо, значит. Еще надо сантим. Давай. Лишнего. Пошла? Отлично. О. Это, Сань. А там все у тебя надо прикручивать. А нет. И ты у себя, да, я у себя. Да, стоит она ровно? Ровно. Отсюда ровно. Снизу надо посмотреть. Ровно труба? Ровно. Ровно. Ну, мы настраиваем. Ровно, ровно. Отлично. Бош не бош. Вот так вот движется работа. Потихоньку. Да не потихоньку, ребята, вы вообще молодцы. Всем бы порекомендовала.
Если кто здесь близко, кому надо, могу дать телефон. Обращайтесь. Отлично. Алексей, у вас камин доделан? Надо сегодня дымок пустить, надо посмотреть. Это. Ты Надо мог? еще шиферину подложить. Куда? Вон наверх. Сюда? Да. Не надо. Что, не потекет? Нет. Это ж специально сделано. Вот сейчас согнули по волне. Силиконом 2-3 ряда. Прикручиваем и все. А, ну там не засиликонят просто и все. Надо пистолет. Ну что, поджигать? Проверять будете? Ну надо, конечно. Сжигайте, если хотите. Я еле шишки собрал. Там шишек. Да? Посмотреть, первый дым пустить, если только. Вся бумажка туда сбил. Да, газетку и все. Посмотрите, тяга какая. Тут же печник рассчитал. Эти саморезы надо, биту на ось. Пойдем-ка топить камин. Еще бревна выложить надо оттуда. Тихо. Положи рядом с камином. Можно? Вот это возьмем. Шишки. Шишек накидали в Новый год. Да ладно, что ты там выметаешь? Я в кучку, чтобы сгорело. В кучку, чтобы еще одна шишка. О, Весь лес ограбил, что ли? пол леса вывезла. Подожди, поджигай по чуть-чуть. А то сейчас как попрет оттуда, вдруг не потянет. А, эх, Ну, давай, торжественный момент. Накладывай, наверное. дым куда пошел? Пошел дым, нормально. Пошла тяга. Иди снимай первый дым. Вот, сюда пошло. Куда? А вот. А там открыто у нас. Ну, Там вот. же закрыто, Лешек. На зиму было закрыто. Задвижку же не открыли. Ну вот, нужны еще газеты. Ой. Мы с тобой такие истопщики. Ну, научимся. Вроде он туда пошел дым. Ну вот, теперь тянет туда. О, о, Ну да, теперь туда потянуло. Видно, что тянет туда. ага. Все, надо иди смотреть дым. Тяга. Тяга. Ну что? Тяга обалденно, аж газета вылетает. Надо пердров топку подкинуть. О, аж вылетает газета. Вот так вот. Алексей, А. надо теперь дровишек подкинуть. Нет, А? зачем? Как зачем? Протопить. Ну и хорошо. Серега молодец. Правильный камин сложил. Где ты Вы уже всё видишь? пропустили. Мы Я уже пришел, когда вас не было. все пропустили. Надо две камеры. Еще. Самое интересное увидели мы. Да. Сейчас, Дым пошел. сейчас еще сделаю.
А ну еще подожги, Лешек. Так, дымок. Дымок пошел. Ух ты. Она гудит. Ой, Обалдеть, она гудит. Смотри, смотри. Охренеть. вот Каменщик это был да. специалистом. Да, молодец. Чёрт. Ой, гля, вылетает прям газета. Вот так. Молодец, Серега. Солнышко садится. Ребята быстро управились. Варя никак не угомонится. Варенька, что ты, глаз прищуренный? Пошла, пошла. Вон она куда. Все. Подкинь с маленьким буром. Все. Порядок. Ребята подшаманили крышу. И трубу нам вывели. О, Саня, тебе будет доставаем тебе. все, ребята доделали, все сделали, молодцы. Мы тогда на связи будем. Что? Я буду звонить. Будем на связи, конечно. Сюда как все сняли? Вот, иду. Ага. Давай, да. А удлинитель сняли? Спасибо ребятам. Молодцы. Просто, ребята, я в приятном шоке, как работают. Все, ребята, уехали. Хлопцы молодцы. Хлопцы молодцы. Да. За всю работу взяли 3000. За то, что трубу вывели, все заделали, все быстренько приехали, раз, раз, раз. И все стоит. Молодцы. Просто. Всем привет, ребята. Мы опять на рыбалке. Рыба опять не ловится. Лёжику почему-то показалось, что она должна клевать. Быстро, быстро, давай, поехали, поехали. Ну вот, приехали. Лёшика нет, пошел в другое место. Может, там будет клевать. Ой, не могу. Время уже 11:30, но он думал, может, попозже будут клевать, а может, уже погода как-то установилась, вот уже сколько дней дождя нет. Ну, как-то так. А сегодня 25 июля. Сегодня день моей свадьбы. Я 25 июля выходила замуж. Мне было почти 18. Ему 22. Были счастливые такие. Ай. Все в розовом цвете. Красивое платье, фата, невеста. Какая же девчонка не мечтает быть невестой, да? Ой. Как было здорово. Прожили 9 лет мы с первым мужем. Или 10. 10 лет. Нет,
не буду рассказывать, почему разошлись. Зачем это ворошить старое, прошлое. Вот. Так что так вот. Двое хлопцев у меня от первого мужа. Вот. Старший Павел и младший Юрий. Павел в Черновцах живет, а Юра в Москве. Не в Москве, а в Химках. Вот. Ну, дети у меня хорошие. Спасибо первому мужу за сыновей. Они у меня замечательные. Вот. Больше ни за что спасибо сказать не могу. Ну что, сидим, не клюет. Не клюет.